По плотности огня мы устали считать верная волна ушла туда потепло дерево напротив 82 это как картошку выкапывать в общем то маленькая ямка и особо на поражение живой силы противника. 120 видите, ложится и деревья сносит. По плану вчерашнего дня в течение двух часов Легло больше 100 120 -х. еще раз повторяюсь, 82 здесь уже не принято считать. Больше 100-120-х танчик работал и работала свольная артиллерия. Это в течение двух часов. Интенсивность была поражающая, ну, поражающее воображение, можно так сказать. Понятное дело, что сепаратисты применяют вооружение которые не входят в рамки Минских соглашений. На что мы, в общем-то, стараемся адекватно, адекватно по приказу и только отвечать тем вооружениям, которые вписаны в рамки Минских договоренностей.